Про нього говорити відверто. Сьогодні час проповідувати Його ім'я, тому що саме славетне, саме відоме ім'я на землі, ім'я Ісус, що означає Спаситель. Він може стати спасом для кожної людини, тому що Він приходив сюди заради нас. Він любить кожну людину і тому віддав своє життя заради того, щоб ми всі спаслись. Йому слава навіки. Зараз ви почуєте останню пісню. Ісус, Ісус, я тебе люблю. Ісус, Ісус, кличу і зову. знаю, чуєш завжди мене, ти, Своїм духом серце освяти. Душа молта струна, до торкны сыграет огляд ты светло джерела вода дорогие мы на самом деле свидетели величайших событий в наши времена и события Фестивальная надежды есть одно из наверное, знаменательших в это время, потому что самый большой стадион Украины будет заполнен людьми, которые дадут жизнь Иисуса. И, и смело это не обходит. И смело об этом узнала сегодня больше, чем знала об этом раньше. И ожидаем, что многие люди, они примут Христа. И не только в Киеве, не только на этом фестивале, но сама атмосфера, скажем, в нем все больше и больше изменяется. И Уверяю, что с каждым днем активность церкви будет возрастать и возрастать, потому что на то мы призваны. Поэтому присоединяйтесь и помните, Иисус есть Господь во все времена и смелы также в это время. Будьте благословенны. Сегодня, когда на этой площади выступали ребята с автопробега, посвященный фестивалю, который проходит в Киеве, и когда мы, пришли на эту площадь, то просто мы почувствовали такое невероятное присутствие Господа, такое для Его славы, такое наполнение Духа Святого, присутствие Бога, что просто, что просто это сейчас не приятно и в моем духе такая радость, что на Украине, в нашем городе, именно на этой площади, сегодня создалось бы массовое христианское мероприятие, которое собрало много людей, и которые стали свидетелями того, что христианство, есть христианство в смеле, есть христианство на Украине, что христиане поднимают свой голос, что Господь движется, что Дух Святой движется, и поднимает людей для спасения, для покаяния, для того, чтобы люди знали, что есть Господь, для того, чтобы знали, что есть грех, который нуждается в покаянии. Который и что это уже искупленный грех, что же за него заплачено. Об этом сегодня здесь говорилось. И говорилось очень сильно, и многие люди это слышали. И такая слава Бога присутствует здесь. И такая радость, что это есть в нашем городе, на наше, нашем городе, на Украине. Что слава Господу, слава тебе Господь за милость свою, за благодать, за то, что ты движешься, Господь. Мы благодарим тебя, благодарим каждого участника, и этих участников этого пробега, что эти ребята наполнены Духом Святым, делают дело для Господа, для спасения, для людей. Я благодарю тебя, Господь за то, что он делает в жизни каждого человека. И я очень благодарна Господу за то, что он привел вот именно на эту площадь. <связывая> мы снова на этой площади. В прошлом году мы назвали эту площадь площадью пробуждения, площадью спасения, площадью покаяния. Проповедуя Евангелие, провозглашая слово, что пришло время. Пришло время покаяться, пришло время осознать, пришло время обратиться к Богу. Пришло время познать, что не коммунизм, не социализм, не дервинизм, не теория эволюции. Ни Америка или Канада не смогут помочь или спасти для Украины, для нашего народа. Пришло время осознать, что только в Боге спасение для нашего народа, для нашей страны. Только в Боге есть исцеление для нашей земли. Господь сказал в своем слове, что если мой народ смирится, который именуется моим именем и будет молиться, то я услышу с неба и прощу грехи и исцелю землю их. Это как раз то, в чем нуждается Украина. Украина нуждается в спасении и в исцелении. И без покаяния, без обращения к Богу мы не можем рассчитывать на исцеление нашей земли и на спасение нашего народа. И рад, и благодарен Богу за то, что Бог продолжает то, что начала церковь делать много лет назад, то, что делали, делали баптисты, пятидесятники, харизматические церкви в этом городе, это только начало. И мы видим, когда сотни тысяч людей будут собираться на этой площади в городе Смело. И не только в этом городе, но по всей Украине, на самых больших стадионах, на самых больших площадях. Люди, которые раньше ходили по этим площадям и кричали слава Сталину, слава Ленину, слава КПСС будут поднимать свои руки и воздавать славу тому, кто на самом деле ее достоин. Слава Богу! Славу Иисусу Христу! Приходите на эту площадь, молитесь, прославляйте Господа. Пришло время. Пришло время покаяться, пришло время осознать, пришло время спасения для нашего города, для нашей страны, для нашего народа. Спасение в имени Иисуса Христа. Аминь. Мене родила і плекала, я себе тобі освячую навік, щоб уся земля про тебе знала, україна щастя мого край україна, ти краплинка мене. У країна, вірю в тебе, знай моє життя, моя любов для тебе. Дякуємо, ми Всевишньому Творцю, що нам сотворив таку мы, где будем ты и я, жить и ростить Украину. Я моя любов для тебе